Привет, народ! Или по-мужски здорово, поставь лайк и подпишись, и сегодня вам покажу легкий АФК-глич на деньги. Что ж, не буду долго тянуть. Погнали! Любите играть в GTA, но вечно не хватает денег на тачки и недвижимость? Тогда загляните в группу к Фасмиллеру. Это отличная группа с недорогой прокачкой. Гораздо легче заплатить 100 рублей за прокачку в этой группе, чем сутки напролет безвылазно фармить. Прокачка доступна как для ПК, так и для всех видов консолей. В общем, ссылка в описании. А по этому промокоду вы получите бонус X2 к вашему заказу на ПК. Итак, как вы знаете из прошлых видео, для этого глича нам почти ничего не понадобится, кроме дела, на которое будет ссылка в описании. Вы должны его отметить. Кстати, ссылка будет на все платформы. Сразу скажу, что дела могут отличаться, но принцип будет одним и тем же. После того, как вы отметили дело, заходим в GTA Online и переходим в меню паузы, сеть, дела, начать дело и выбираем выживание. После запускаемся в лобби. И там мы ставим все, как вам будет удобнее. Далее запускаем это дело в одиночку. Как только мы прогрузились, нам необходимо зафиксировать любую кнопку действия вашего персонажа, чтобы вас не кикнуло за АФК. Примером этой кнопки может быть любая кнопка движения. Влево, вправо, вперед, назад. Просто прижимаем чем-нибудь одну из кнопок и уходим по своим делам. Ведь суть самого выживания в том, что NPC сами будут себя сливать, а вы при этом ничего не будете делать. Всего тут 20 волн, и занимают они от 15 до 25 минут. За это время вы сможете сделать все свои дела и прийти забрать деньги, а доход с этого составляет от 30 до 60 тысяч долларов. Как только я простоял 20 волн, я получил 53 тысячи долларов. Это очень даже неплохая сумма для новичка. За несколько таких запусков можно нафармить денег на новую машину, дом или может даже недвижимость. Ну а на этом все. Надеюсь, вам понравилось это видео. А если это так, то не забудь поделиться им с друзьями, а также поставить лайк и подписаться. Всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока. As long as I keep a pure heart, I know I will always prevail.